Значит, обращаюсь с просьбой э, родителей задекларировать, максимально задекларировать своих детей. Потому что дети, э, есть у нас дети, которые не задекларированы. Значит, э, хочу сказать по поводу того, что у нас есть в наличии вся вакцина для детского населения, часть для взрослого населения. Значит, есть новая вакцина от полиэмилита, которой длительно не было. И сейчас максимально мы детей вакцинируем. Поэтому просьба прийти родителям и задекларировать своих детей. По поводу эпид обстановки, значит, за неделю заболеваемость острыми респираторными вирусными инфекциями несколько выросла. Среди детского населения. Вот, но это не превышает э, эпидемический порог. По поводу случаев КОРИ за последнюю неделю новых случаев не регистрировалось. Мы также выписываем доступные лейки То есть рецепты за, программ, за государственной программой доступные лики. Напоминаю, жителям, жителям города. В том, что до 31 марта этого года выписываем рецепты по доступной лике на бланках, на бумажных бланках. Просьба прийти до конца месяца, выписать препараты и получить в аптеках. С 1 апреля 2019 года будет выписка препаратов по программе доступной леки в электронном виде. Еще раз хочу повторить по это больничным видите, листам. Равно, видите, На сегодня законодательные акты не изменены. Э, те изменения, которые подавались э, в, кабине, э, в кабинет министров Украины, они не приняты. Они в, в стадии ожидания. С прошлого года, 18-го ну, года. С с 18 -го марта. года. С марта год. Да, да. да. Ну, на сегодня мы не имеем э, возможности получить бланки больничных листов по двум причинам. Это нет изменений в законодательной базе и э, нет у нас сертификата аккредитации. По законодательству нам не положено на сегодня проходить аккредитацию, только через два года. Поэтому у нас бланков больничных листов нет. При разработке нормативных актов Министерством охраны здоровья они забыли о том, что любые изменения в нормативную базу, когда вносятся, они предполагают системный подход. Системный подход предполагает изменения, если вы вносите в одном нормативном акте, вы должны посмотреть, что делается в других нормативных актах, как они связаны с этими изменениями. Это называется системность законодательственная деятельности. Вот в данной ситуации, когда предусмотрели реформу медицины, и то, что мы сделали, наконец-то, мы чуть ли не самое последнее сделали, это центр первичной медико-санитарной помощи, то надо было предусмотреть, как они будут выдавать больничные. Предусмотрели в марта, с марта месяца 2018 года внесли изменения в постановление Кабмина, которое предполагает, что даже вновь созданные КП, они будут выдавать больничные листы. Тем не менее, по каким-то причинам нам неизвестным на сегодняшний день. С нашей стороны отправлены письма для того, чтобы нам разъяснили, как в этой ситуации действовать. Тем не менее, пока ответа нет. Если бы эти изменения сделали, то у нас проблем по больничным листам вообще никаких нет. То есть в данном случае это касается все изменения постановы обмена. По разным образцам действует по-разному. В Дневретровской области для, в этой ситуации действует четко по постановлению Кабмина. Пока нет изменений, пока мы больничные листы вам не дадим. В других областях, например, Харьковской области, несмотря на то, что нет изменений в нормативной базе, тем не менее, Леонид Николаевич, я так понял, связывался с одним из городов Харьковской области, там больничные листы, департамент Государ... Харьковской областной администрации выдали больничные листы такому, как наши КП. Правильно я понял, Леонид то есть там взяли на себя ответственность и выдали. Ну, пока не разбериха, пока не несут изменения в нормативный документ, пока будет такая неразбериха. То есть идет речь об изменении постановления к обмену. Все письма от нас мы направлены, в том числе на народного депутата что поспособствовали. Но я так понимаю, люди заняты сейчас несколько другими делами. Второе наше коммунальное предприятие. Желтоводская миска лекарня, да, они получили лицензию, они получили лицензию, вы молодцы, я вас с этим поздравляю, молодцы коллективы, как руководитель сработали, это очень хорошо. Мы подали документы еще 21 февраля, к сожалению, немножко тоже нам было неудобно, потому что январь начинался и годовые отчеты, и все, полмесяца мы пробуксовали, мы могли бы чуть раньше сделать, но ну, 21 подали, 28 было заседание Минздрава комиссии, и на сайте уже есть действительно... С первого. 28 числа. С первого раза. А, с первого раза, да первого раза получили лицензию на медицинскую практику. Ну, на этом у нас не заканчивается, теперь у нас дальше идет, нам нужно пройти повторную еще аккредитацию теперь уже КНП и плюс получить лицензию на наркотики, то есть, ну, работа пока не заканчивается. И плюс, учитывая, что мы уже получили лицензию, мы будем по новой регистрироваться в системе Health и готовиться к тому, чтобы хотим все-таки до 15 апреля подать документы на э, подписание договора с СНЗУ для того, чтобы с 1 и июля вступить в программу по высокочастотной э, диагностике. Ну, в принципе, праздники у медиков всегда праздники, но эти праздники прошли очень удачно. Спасибо травматологи передали всем, в общем-то, очень спокойно отмечали праздники. Всего было у нас 61 травма, из них госпитализировано всего 3. То есть, ну, те, кто обычно пьет, наши посетители в за то те и поступали. В общем-то, достаточно спокойно прошли, более-менее прошли праздники. Так что, учитывая, что такой женский коллектив, спасибо мужчинам города, отнеслись очень спокойно. Ну, были с алкогольным опьянением. Ну и вот хочу тоже передать, говорили, в общем-то, наши э, доктора, что э, просить мужчин пить качественную водку, потому что, к сожалению, вот непонятно. Э, интоксикация достаточно серьезная, немножко непонятная. Понятно, в целях экономии, может, покупают где-то суррогатную, не знаю, ну, в общем-то, есть такое немножко. А так, в принципе, более-менее. Отравления кишечных или тоже таких не было, в основном функциональные. Ну, может, сейчас после праздников будут поступать. А в основном, конечно, да, поступали, есть и пневмонии, но не оставляют нас инфаркты и инсульты. Вот это да. Опять количество инфарктов 5% потому что погода изменилась. И инсультов из, на 20 койках, 11 инсультов, из них 6 свежих. К сожалению, тут уже немножко были и более молодое поколение. Но мы сейчас работаем над реабилитацией. Вот мы получим результаты, потом покажем, тоже сделаем, возможно, ролик. Мы взяли врача-реабилитолога э, закончившая институт физкультуры, достаточно интересная девочка. И она сейчас работает по программе реабилитации инсультных больных и э, травмы. Есть неплохие уже результаты, мы хотим их использовать тоже. Всегда хотели, сейчас будем начинать работать в ВВЛ профилактории с апреля. И мы всегда хотели бы, чтобы на очередной этап реабилитации прямо из стационара шли тоже туда для получения и физиолечения, и вот таких реабилитационных ну, в общем -то, мероприятий. Неплохие. Потом покажем. Пока, в общем-то, молодежь работает. А так, в принципе, и выходные прошли более-менее. Были, конечно, поступают люди, сейчас анемия. Хотелось бы, конечно, питал здесь лучше, потому что с серьезными анемиями поступают. Хорошо, что у нас есть трансфузиология. Мы переливаем кровь, потому что когда поступают с анемиями 37-41, при норме 120, mm -hmm. да, вот даже после переливания такого массивного 71, вот часто бывают такие у нас, к сожалению. Хоспис переполнен тоже. Вот так, работаем. Хочу поставить в известность, если Наля Михайловна не знает, три интерна, два мальчика и девочка, которые приехали к вам, получили служебное жилье уже, да, Яна Алексеевна, которое мы отремонтировали, от, отремонтировали за деньги бюджета. Ну, для меня, как выпускника института, который попал в город Сергеев Посад, то, что сейчас дают детям, но ну, это просто, наверное, космос. Просто отремонтированное жилье с бойлером, с отремонтированной сантехникой, обои, там, окна там, и так далее. Поэтому мы свои обязательства выполняем. На каждую квартиру примерно 70 тысяч на ремонт, по крайней мере, косметический, мы потратили. В дальнейшем мы также будем уделять внимание для молодых врачей, понимая, что их недостаток как на первичке, и на вторичке, и постараемся обеспечивать служебным жильем, как мы обеспечивали. Стосовно сказу, ми очікуємо термін, який в нас накладено карантин, це 60 днів. Отримуємо інформацію від усіх, хто був задіяний, і будемо закривати карантин, і буде в нас місто благополучне. Я думаю, що нових в нас не буде. Стосовно вакцинації, після того, як налагодиться погода, ми будемо знову проводити такі акції, проводити щеплення тваринам. На вулицях це будуть вихідні дні або ну, централізовано. Нагадую, що ну, щеплення тваринам робити необхідно. За цей тиждень до лікарні ветеринарної не зверталися в нас з приводу покусів для медичного нагляду та спостереження за тваринами, але до лікарні в нас було не звернення дитина, хлопчика з покусом. Він отримує лікування, антирабічну вакцину. Ну по курсу. Собака домашняя или нет? Нет. нет. Потому что нет. у нас по статистике получается больше покусов от домашних собак, почему? Нет, сегодня разу, это ну, вулична. Полиция у нас традиционно не приходит на оперативное совещание, к сожалению. Вот. Подождем, подождем э, выборов или сессии. На сессии поставим вопрос по полиции. Если полиция не сотрудничает с органами местного самоуправления, то может стать вопрос о доверии или о недоверии к руководству. В связи с тем, что мы договаривались, что представитель полиции на оперативное совещание приходит и информирует жителей города о ситуации с правонарушениями, преступлениями в городе Желтой Воды. Тем более ситуация перед выборами иногда накаляется, в том числе разными лицами, поэтому присутствие полиции было бы желательно. Раз его нет, ну, на сессии, скорее всего, станет вопрос о дальнейших действиях, как нам быть в этой ситуации. По э, недавно прошедшему 7 марта в Желтых Водах тендеру на уборку э, территории города Желтые Воды – Впервые в истории города мы разбили город на лоты, то есть ту территорию, которую убираем в городе, разбили на лоты. Получилось 11 лотов. По 9 лотам прошел конкурс, я считаю, неплохой конкурс, даже было понижение. По совокупности сэкономили мы, была сумма больше 3 миллионов, да, Яна Алексеевна? 307 мы сэкономили 10 процентов. 300... 35 тысяч сэкономили для бюджета денег. Я так думаю, что эти деньги пойдут, в конце концов, либо на уборку опять же города, либо на ямочный ремонт асфальта бетонного покрытия в городе Желтой Воды. Было два предпринимателя КПЖ, ЖРЭО традиционно приняли участие, разбили на лоты. Единственное, напоминаю всем, кто принял участие в этом конкурсе, в том числе и КПЖРЭО. В условиях конкурса Конкурсне условие прописано следующее Дословно. Пункт 1.15. Виконавець, то есть тот, хто виграв определенный лот і хто взяв на себе обязательство, убирать тот или иной участок в городе Желтой води. Виконавець повинен забезпечити виконання робіт, имеется робіт по прибиранню этой території. Следующее слово ключевое Щоденно Еще но. Кроме того, здесь же предусмотрена фиксация, визуальная, в том числе фотофиксация того, что вы сделали и отчет о выполненной работе. Если качество выполненной работы не будет соответствовать требованиям, тогда есть требования, кстати, сколько мусора должно быть на одном квадратном метре. Есть и такие нормативы даже. То в этой ситуации, в том числе и посыпка, сколько посыпки должно посыпать, сколько посыпки надо убирать и так далее. Если это не будет обеспечено, таким образом оплата не будет производиться по тем работам, которые вы не выполняли. Еще раз повторюсь, работы по прибиранию надо выполнять счет Здесь написано так в этих условиях. По ситуации в городе в целом я сегодня предоставил для СМИ информацию по количеству предприятий и предпринимателей в городе Желтые Воды. Тенденция пока у нас положительная. Количество физических лиц предпринимателей у нас растет незначительно, то есть, по крайней мере, катастрофы, падений нету, и количество юридических лиц также у нас растет. Да, не намного, но тем не менее растет. Это говорит о том, что среда для работы предприятий и предпринимателей, в принципе, благоприятна. То есть, они считают, что здесь работать можно. Предприятие на сегодняшний день производит санитарную очистку города, Абсолютно справляясь с вывозом контейнеров, малых контейнеров, контейнеров, расположенных на придомовых территориях. Вот. Мусор весь вывозится и на полигоне проводится его захоронение. Вот. Оплаты по Ферролю довольно низкие по населению, как в прошлом неделе я заговорил. Порядка 66%. Но не пришла субсидия, какие-то перерасчеты. Значит, мы не получили компенсации. Ну, будем надеяться, что они будут у нас в марте. Уборка контейнерных площадок и заброс просыпавшегося мусора осуществляется нашими работниками, несмотря на то, что всего нет в тарифе. Это мы делаем. Но убирать территории придомовые... Это задача дворников, это первое. Второе, значит, площадки, которые обсыпаны крупногабаритным мусором, мусором, не соответствующим понятиям твердые бытовые отходы, должны организовывать и вывозить управляющие компании, либо ОСББ, которые относятся к домам, люди которых носят в этих дальние площадки. Это зона ответственности этих предприятий, поэтому мы готовы предоставлять услугу техникой, вот, вывозить, проводить захоронение, участвовать во всем этом, но... Э Уборка и возможность придомовой территории есть в тарифе на обслуживание жилого фонда. Вот. Люди этот тариф оплачивают, сумма эта достаточно значимая в тарифе именно по придомовой территории. Поэтому у нас просьба, чтобы управляющая компании ОСББ э, все-таки проводили эту оплату, заказывали у нас эту услугу либо КПЖРО, либо те организации, которые имеют возможность технически исполнять э, ну, эту услугу. Вывозили и оплачивали. Я хочу сказать по поводу уборки придомовой территории. Здесь есть, есть моменты, связанные с тем, что у нас когда, если руководители ОСББ не хотят убирать придомовую территорию, они ссылаются на тот момент, что у нас вокруг придомовой территории нет земли, которая узаконена за ОСББ. Если люди хотят убирать, то они просто убирают, да и все, тем более в правилах благоустройства есть пункт, который предусматривает 25 метров придомовой территории убрать, привести в надлежащий порядок. Кроме того, есть постановление Кабмина, которое предусматривает обязательно перечень услуг, а также э, перечень услуг, которые вы, за которые берете взносы в ОСББ и которые предусматривают в том числе уборку придомовой территории, в том числе. Вот. Я не буду говорить о частном секторе, который там самовольно гадит, и а никогда не, платят платит обычно за вывоз мусора мусор, мусор и, так далее, и, так далее. Я не буду говорить о том, что и по ВЖРЭО есть вопросы по придомовой территории, потому что мусор с придомовой территории ВЖРЭО перелетает на придомовую территорию домового СББ. То есть есть, есть вопросы. По чистому месту есть у нас уже желание разместить контейнера, которые у нас катаются по улицам. На площадках сейчас будет разработана схема, предусмотрены деньги для установки этих контейнеров на площадках, да, Ян То есть наконец-то мы сейчас узаконим эти, эти контейнера, которые катались у нас по улицам. Ну, то, что в других городах катается, на возражение люди говорят, а зачем нам равняться на Киеве или на Италию? Нам надо равняться на свой город. Ну, это, конечно, город, так рассказать. Тем не менее, в других городах в Европе, в том числе, контейнера стоят на улицах и никаких вопросов не возникает. В конце концов, это первое. Второе, по чистому месту, значит, у нас э, хотелось бы все-таки, чтобы по возле контейнеров, которые там у нас стоят, чисто место все-таки вы убирали эти возле контейнеров. Потому что это, это спор, который длится десятилетиями, я так помню, это еще при Петре Георгиевиче Перкове этот спор возникал, кто же будет убирать вокруг контейнерных площадок. Он так и не разрешился. Давайте все-таки его решим, в конце концов, раз и навсегда, кто же будет убирать возле этих площадок. 267 заявок выполнено на 97,8%. Заявки, которые не выполнены, это в основном по, по кровлям. Прочищено сетей канализации 594 погонных метров. Заменено текущим ремонтом труб тепловодоснабжения канализации 70 полонных метров. Проводилась санитарная обрезка деревьев. Вывоз, согласно писем, доручень, веток соли с города и уборка мусора по заработной плате в январь месяц на КТС, вторая половина должна на этой неделе прийти, ну, ждем. И в следующей неделе деньги есть, но в следующий месяц в февраль уже тоже на КТС заложены. Все. По счетчикам. По счетчикам установлено 60 счетчиков, по-моему, 62 счетчика. Узаконено всего 5 счетчиков. М? Ну, так принимают у нас счетчики. Оплачиваются у нас все эти услуги оплат, платные, мы оплачиваем. Ну, не хватает времени. Для того, чтобы установить все счетчики по сумме той, которая выходит на один счетчик в пределах 8 тысяч, то необходимо, чтобы закрыть 360 домов счетчиками, надо где-то около 2 миллионов 300 тысяч еще. Значит, за отчетный период с 4 по 10 марта устранено порывов на магистралях водопроводных сетей 4 замена водопровода значит, произведена в количестве 30 погонных метров. Ремонт, ремонт канализационных сетей канализационных устранено на 50, 56 единиц. Вот проводились плановые работы. Также аварийные работы были. Это значит, на трех объектах. Значит, на предприятии сейчас обеспечено всеми химреагентами. Значит, сейчас в связи с тем, что на прошлой сессии областного совета принято решение о приватизации аульской хлор переливной станции. Мы запасаемся хлором. Вот, планируем так, чтобы хватило нам до августа месяца. С 23 числа действует новый тариф. Это опубликовано на сайте Желтоводского водоканала, на сайте городского совета. А ему кто принял тариф? Этот тариф принят на сессии областного совета. Они же там сказали, вроде мы победили, не дали повысить цены на водоканал. Нет. Была рекламная нет. такая. Я не знаю, что было рекламное. Значит, мы опубликовали решение сессии областного совета. Там все четко написано. Это сессия областного совета принимала сессии. А когда, об... а когда какой это сессия? 22. Февраля. Февраля, да. так. Це опубліковано на нашому сайті і на сайті городського совіту. Рішення сесії. По електроенергії воді передплата по газу Дніпропетровськ газ і укртрансгаз поточне споживання. Нафтогаз України розраховуємося субвенціями, які в цьому вже. Починаючи з лютого місяця будуть монетизовані. Оплата населенням складає 47,5% з початку опалювального сезону. Зараз ми працюємо з боржниками по обходами боржників ну, при дворі. Попередні висновки пояснюють свою несплату тим, що. Відмова в субсидії, прописані діти, чи хтось із прописаних не має доходу. Друга, складні життєві обставини, витрати на лікування, похорони, втрата роботи. Таким чином, наші боржники пояснюють свою несвоєчасну або несплату за спожите тепло. По приладам обліку придбано 5 нашим підприємствам, планується ще 5 приладів обліку. На міжопалювальний сезон встановка, заявки прийняті, не всі заявки будуть задоволені за відсутністю коштів.